Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня у нас эфир телепередачи «Неформат», который проходит в преддверии Евро-2012, и у нас есть гости. Сегодняшние гости — это группа, которая открывает, которая является гостями церемонии открытия Евро-2012. Итак, встречайте, группа «Райцентр». Здравствуйте, друзья. Итак, для начала, для начала хотелось бы с вами познакомиться. Вот меня зовут Петя. 50 Cent, да? А почему 50 Cent? В него тоже стреляли. Класс. Ребят. Очень интересно услышать, вот, может быть, у вас есть визитная карточка. То, с чего вы начинаете свое выступление. Мене с пацанами хочет закрыть любой райотдел. Это группа райцентр, мы сельский беспредел. У меня складывается впечатление, что вам плохо занималась ваша мама. Что ты сказал про мою маму? Что ты сказал про мою маму? В чем проблема? Сейчас он сам проспевает. Жизнь гангстера дерзкая и зла без причины. Ребят, я вижу у вас талант. Мне интересно, откуда вы приехали. Про це проспевая ацетон. Йоу, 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 йоу. Руслан, и сарай, у грязи все стены, комбикорму нема, Это только начало проблемы. Все люди по хатах, кроле плодятся. все куры у шоці, нестися бояться. Это свинячий беспредел. Йоу! А то йди здоров'ю, пока еще цел. Йоу! Ура! Отлично. Ура! <клод rerun> Ребят, а на самом деле вот Евро 2012 и э, Украина и Польша выбирают талисман. Талисманом Евро 2012 будет оцетком. А Почему? Вин выучил фразу ⁇ Я тебя уважаю ⁇ на 16 разных языках. Фантастика. <звы> <звы> Ребят, я вот услышал последнюю песню, и у меня сразу возникла... Кось той желання задать вопрос, есть ли у вас фанатки? Про це я простиваю. Песня називається Моя подруга. Галя, Галюся, скажи мені чесно, никогда я не поверю, що я тобі я інтерес, як пацани тащить від твоїх красних гетри. І ти тоже ушос від мого з оленями света. Ти багата подруга, я все понимаю, В тебе є три кози, я такого не маю. Но ти сразу поймеш, беспредельщик микол, коли в моїх «Жигулях» будем будемо пить бренді колу. Хочешь, хочешь, я шпалю себе в ногу сейчас? Хочешь, я шпалю в ногу? А я напоминаю, эта передача не формат, да я хочу. Мы не все равно выбрали Андерлайна! Спасибо Вашему Буратину! Соцсе, болит не один, братан! Так тяжко красный вот мойший капкан! Окей, ребят, есть еще один вопрос? Очень интересно услышать, вы, вы наверняка э, слышали об этом, э, 2012 год, евро. Принято считать, что этот год считается концом света. Можно ли узнать вашу реакции на это? Продавщица в испуге закрывая ларек, собака в дикфлис перегрыз поводок. Це на конец света и не судный день. Концерт группы центр. Всем добрый день. А, ребят, я прям смотрю на вас, и из вас иссякает потенциал. Вот наверняка это видели звезды. У вас был какой-нибудь случай со звездой? Подходит до меня, как пота, каже, полный бак 95 Ну я злый у него, полный бак 95 Вот такая у него теперь запара, запара. На самом деле, вы будете удивлены, но я имел в виду какие-то совместные работы, может быть, общие записи. Есть одна. Завтра в семь я буду в баре с А бувмены на хате-то мы не решаты. Песня называлась «Зря ты сила в Мижегуль. Честно, не знаю, почему, но вот у меня сразу возникло такое желание, еще когда вы пришли, задать вам такой вопрос, есть ли у вас враги? Есть одни. них. Кто? Кто Когда эти? я этих парней, я чтобы не нервничать, режу людей. Отлично. И это передача не формат, и у нас в гостях группа Райц. Ребята, до евро месяц вы куда-то ходите? Гастроли, репетиции? его Dziękuję panu komandierze.